сейчас и удача, и веселье. Я прочту стихи для вас, чтобы поднять вам настроение. Разрешается сегодня в игры разные играть, петь, шутить, смеяться вдоволь. И, конечно, к нам домой под Новый год кто-то из лесу придет. Вся пушистая в иголках, а зовут ту гостью. Встанет елочка в углу у окошка на полу, а на елке до макушки разноцветные. Лет ему совсем немного. Ждет сейчас он у порога. Кто к 12 к нам войдет? Дед Мороз! Ну, конечно, Новый год! Славный праздник Новый год. Очень любит весь народ. Верим, что придет всерьез к нам на праздник Дед Мороз! Так чего же мы тут ждем его? Давайте позовем. Дед Мороз! Дед Мороз! Громко! Дед Мороз! Кричай, кричай! Встали все, встречали Мороз! Пока что глуховато. Еще раз, здравствуйте, ребята! Здравствуйте, ребята! О, ответ теперь неплох, от него я чуть не оглох. Подросли-то как, большими стали. А меня-то вы узнали? Вика! Да! Становите в круг! Я, ребята, старый дед. Мне уже 5000 лет. В декабре и январе я гуляю по земле. Только встану я с постели, начинаются метели. Как взмахну я рукавом, все покроется снежком. Но сегодня я очень добрый и с ребятами дружу. Никого не заморожу, никого не застужу. Вижу я, вы не ленились и чудесно потрудились. Хорошо украсили елочку душистую, нарядную, пушистую. А что ж на вашей елочке не горят огоньки? Не зажгли, а? Дедушка, не зажгли огоньки. Надо зажечь. Надо давайте зажечь. Все вместе. Надо зажечь. Давайте, давайте вместе скажем волшебные слова. Раз, два, три, елочка горит. Все вместе. Раз, два, три, елочка горит. Еще раз, все вместе, дружненько. Раз, два, три, покричали мы без толку, не проснулась наша елка. Кто-то, видно, не кричал, кто-то, видно, промолчал. Родители, давайте все вместе, дружненько, громко. Раз, два, три, елочка горит! Раз, два, три, елочка горит!
я пришел из Добрыска. Путь был сложен и далек. А сегодня песни, пляски. Становитесь в хоровод. Ходунки не стоят на месте. Так давайте же, друзья, потанцуем вместе. Маэстро, жми. Опаньки. Опаньки. Моя любимая. Спасибо, ребята! Дедушка, мы тебя так долго ждали! Стихи готовили, песни готовили! А ну-ка возьмемся крепко в цепь, не выпустим деда! Давайте не выпустим его! Не отпустим!
А как же так? Это что ж такое? Крепко-крепко за ручки взялись. О! Дедушка, меня? Дедушка, окружайте меня. Не выпускаете? Нет, не выпускаете. А что же мне сделать? Потанцевать, поиграть? Да, да, да. Ну я попытаюсь все-таки. Так, вот. Победу! Вот у нас слабое звено! Что ж делать? Смотри, я бы кашек много ели! Придется танцевать. Нет, они такие сильные. Дедушка, придешь там? Что делать? Делать нечего. Маэстро, музыку! Поможет мне только! Поможете! Малинку! Поддержали. Ой, как здорово. Ой, жарко мне. Ой, устал. Ой. Подуйте на меня. О, подуйте, а то ой, еще сильнее. Не, сильнее. Воздуху набрали. Не держим, не дуем. 15 минут. Держим. Шучу, дуем. О. Ну хорошо, ой, дедушка, хорошо. Какой ты старенький, а пляшешь, как новенький прямо. Ой, это такая компания у вас хорошая. Ну детки теперь такие. Наша очередь тебя развлекать. Садись на место, на стульчик. Thank you.
Ой, Новый год. Это все наоборот. Елки в комнате растут, белки шишки не грызут. Зайцы рядом с волком на колючей елке. Дочек тоже непростой, в Новый год он золотой. Лещит, что есть мочи, никого не мочит. Даже Дедушка Мороз никому не щиплет нос. Шарики сверкают, коньки блестят. Елочка красотка, радует ребят. Дед Мороз подарки торопясь несет. Здравствуй, зимний праздник, добрый Новый год. Спасибо, очень хороший стишок. Новый год, большая елка, я цепляюсь за иголки, жду, когда дадут конфетки за стишок на табуретке. Мы смеемся, не поем, мы еще кого-то ждем. Час назначенный подходит, и в квартиру кто ходит. Что за бородатый дядя, тащит за собой не глядя, старый стопанный мешок, я испытываю шок. Ах, подарки, я согласен, Дед Мороз не так опасен. Пусть потрогает немножко, потаю под окошком, если он снегу дорожным отморозил все, что можно. Сострекай огнями елка, все нас на праздник базари, все желания исполни, все мечты осуществи. Ой, хорошо. Ну, чтоб твои мечты тоже осуществили. Праздник новогодний, праздник елки и зимы. Всех своих друзей своих сегодня позовем на елку мы. Здравствуй, праздничная елка, ждали мы тебя весь год. И у елки новогодней мы будем дружный хоровод. О, какой у тебя костюм красивый. На свече так бывает, что только раз в году на елке зажигают прекрасную звезду. Творит звезда, не тает, блестит, сверкает лед. Сразу наступает счастливый Новый год. Дед Мороз, ёлку из лесу пинут. А пока я сад одела, мама ёлку не видела. Дед Мороз волшебник, это видно сразу. Я свой альбом ещё не достала. А он блестит сейчас без крас. Все окна. За ночь нам зарисовал. Мороз волшебный. Это видно сразу. Я свой альбом еще не достала, а он без кисточек, без красок. Все окна за ночь нам разрисовал. Вечер тихий и морозный, только снега нет и нет. За окном включили звезды, в доме выключили свет. Из-за леса туча вышла, дом притих и замолчал. Кто-то тихий, еле слышно, ночью кто-то еле слышно. А лапками, в окна лапками стучал. Thank you.
весну. Сказка приходит к нам живая. С чёрный заветный слов. И в чудеса смеясь играя. Вечер нам дает волшебный свет. Открываем Новый год секрет. Ёлка в серебре, песка в честных игрушек манит. Шел снег густой и белый, от снега в комнате светло. Чуть-чуть порошит пушок летучий, и солнце зимнее встает, и как каждый день полнее лучше Новый год. Спасибо, спасибо, Гулочка. Гулочка. Страстнее и прекраснее, как люблю я вас, как боюсь я вас, опять увидел вас, я не в добрый час, очень черные, очень плохие.
ламами и нанятами страны давние, где царит любовь, где царит покой, где страдания нет, где наши запрет не встречал бы вас, не страдал бы так, я был прожил жизнь улыбающись, вы скупили меня, очи черные унесли наверх мою счастье. Страстнее и прекраснее, как люблю я вас, как боюсь я вас, как любили вас, я не в добрый час. Спасибо, спасибо, такая песня. Питер, Питер, а подарочек? Да, да, теперь давайте по настоящему. Ой. А мне так понравилось. Все, что было много лет назад, сны цветные бережно хранят. И порой всех снов волшебный хоровод взрослых детства за руку ведет. Сны, где сказка живет среди чудес, сны, где можно достать звезду с небес. Счастлив тот, кому детство есть. Счастье давно прошло, прошлой жизни буквально прочло. Это осень зимой, нет весны, но хранят то весны тепло, но хранят то весны тепло наши детские сны. Чудесная страна, взрослым всем до старости нужна. Только жаль, что нам, как мы взрослеем, мы редко снятся те цветные сны. Сны, где сказка живет среди чудес, сны, где можно достать звезду с небес. Счастлив тот, в ком детство есть. Детство наше давно прошло, прошлой жизни буквально тачку. Это осень зимой, нет весны, но хранят то весны тепло, но хранят то весны тепло наши детские сны, наши детские сны, наши детские сны, наши детские сны. Ай, хорошо. А подарочек? Спасибо. Ой, там. Остались. Я на королева. Спасибо. Ой, какой ребенок. Милая, как дела? За тобой бегала Дед Мороз, мою бы не было,
Мороз, погоди. Тут мой подарок от ребеня, и тебе достанется от меня. Наконец сбываются все мечты. Боже мой, подарочек, это ты. А ну ка, давай-ка, лесом выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, подойди. Ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, погоди. А теперь, дедушка, настало время для чего? Для чего, голубушка? Ну, как для чего? Скажите, пожалуйста, Дедушка Мороз с нами играл? Играл. А возле елочки плясал? Плясал. А детишек он смешил? Не смешно, Дедушка Мороз. А чего он позабыл? О, голова дырявая. Я забыла о подарках. А где же мешочек мой? Где же мешочек мой? Есть у меня клубочек волшебный. Знаю я волшебные слова. Клубочек волшебный. Беги поскорее. Подарком Дед Мороза нас приведи. Побежал, побежал.